Трендовое решение в ремонте для любителей минимализма. Снаружи вы их не заметите. Они как будто растворяются в стене, без наличников и выступов. И речь идет о дверях скрытого монтажа. Но за этой красотой стоит целый список требований. Чтобы все работало как надо, стены должны быть идеально ровными. Короб нужно закладывать еще на этапе черновой отделки. И отделочные материалы точно подгонять. Обычная замена в будущем будет почти невозможна. Придется скрывать все до бетона. Если вы делаете ремонт и только заливаете стяжку, лучше все учесть заранее и проконсультироваться с прорабом. Переходите на канал, чтобы увидеть больше видео про ремонт.